человеке главное, и мне, в меру моих возможностей, хочется воспевать человеческий дух. Поэтому я ищу в жизни людей, в которых сильно духовное содержание, и пишу их. Павел Корин. В доме-музее Павла Корина экспонируется пустой холст, приготовленный художником для финальной стадии работы над картиной «Русь уходящая». Его окружают многочисленные портреты людей, эскизы, так и не собранные вместе в одном пространстве холста. Говорят, что Корин задумал изобразить хорошо знакомую ему Русь, которой в новой большевистской России был вынесен смертный приговор. Так ли это на самом деле? И каков в конечном итоге был его замысел? Сам Корин, кажется, так и не придумал название для своей работы. «Реквием», как он именовал свой замысел, очевидно, был каким-то рабочим вариантом. Другое, хорошо известное сегодня название «Русь уходящая» придумал Максим Горький, чтобы картина получила паспорт, точнее, идеологическую индульгенцию, защиту от возможных обвинений в антисоветской деятельности. Но тот же Горький охарактеризовал общий замысел Корина как попытку создать некую эпопею, образ России вечной, отраженный в ее народе, представители которого смотрели на него с холстов художника. Они не выглядят страдальцами, так же, как и борцами с новой властью, несмотря на то, что в продолжении того длительного времени, пока Корин работал, герои его картины один за другим подвергались арестам и погибали. Строго говоря, Корин писал не портреты людей, представлявших определенную эпоху. Он создавал ноты, созвучие, гармонию. Его фигуры обладают отчетливым звучанием. Возможно, это действительно был реквием, написанный по законам жанра, разделенный на соответствующие законченные части. Будучи собранными вместе, эти части становились целым. Воздействие на зрителя, духовное сопереживание было столь мощным, столь значимым, что наиболее подходящим определением для этого явления оказалась именно горьковская эпопея. Почему Корин не стал воспроизводить фрагмент похорон патриарха Тихона в 1925 году? Ведь, по словам многих исследователей его творчества, концепцию и замысел своей картины он увидел именно там, на этих похоронах. Пространство церкви, в котором встретились его персонажи, было очень важно для замысла Корина. Оно было самоценно так же, как и персонажи картины. Интерьер Успенского собора Московского Кремля усиливал ощущение собранных вместе веков, столетий и судеб. Но что происходит в соборе? Изображен ли тут какой-то момент богослужения? Кажется, нет, хотя очевидно, что служба или была завершена недавно, или была прервана. Мы видим собор и собравшихся людей из Салии, со стороны иконостаса, но не из царских врат, а немного сбоку, потому что в царских вратах что-то происходит. Туда обращены взгляды большинства людей. Многие фигуры передают движение, порыв, в котором они застыли, намереваясь податься вперед, навстречу тому, что они видят у алтаря. Считается, что Корин изобразил собравшихся в храме лицом к зрителю. Смотрят и свидетельствуют о присутствии Бога в мире, с теми, кто верует, свидетельствуют об отсутствии страха, об отсутствии смерти, свидетельствуют о том, что видят они и чего не видим мы, но можем почувствовать, увидеть по лицам предстоящих в соборе людей. Корин и сам свидетельствует о том, что в эту новую, безбожную эпоху Бог продолжает пребывать со своим народом. Таким образом, становится понятен принцип отбора Корином персонажей для воплощения своего замысла. В большинстве, потому что на эскизе есть и те, кто, как мы теперь знаем, оказался предателем, прежде всего церкви и своих ближних. Но и они включаются в коринский замысел, ведь и среди апостолов на изображении Тайной Вечери всегда присутствует Иуда. Осталась ли не написанной главная картина Павла Корина? С практической точки зрения – да,
Приготовленный холст остался пустым, но его замысел был реализован до конца. Он находил среди современников людей, в которых видел божественную силу Духа, в которых и через которых действовал Христос. И он свидетельствовал об этом Божьем промысле другим.